Здравствуйте, друзья! Сегодня получил вот такой вот клей. Мистер Цемент, что ли, название. В общем, он идет как бы больше для всяких авиамоделей. Но я его купил, чтобы заменить суперклей у меня есть суперклей сейчас покажу которым я в последнее время склеиваю кинопленки но проблема в том что суперклей это суперклей и он как вы знаете вот такой вот я использовал хороший клей но каждый раз, то есть что-то откручиваю, он у меня там заклеивается. В общем, вот такая вот. И приходится пробивать его какой-то иголкой. Это неудобно. А, мало того, вот, здесь эти вплавил немножко кусок, короче, металлический гвоздик. Потому что начинаешь открывать крышка, чтобы на руки не облить это все. И как можно плотнее закрывать, чтобы все вот эти... Не было щелей никаких. И он мне не, как бы не подходит, потому что сильно быстро застывает, сильно... Я попробовал вот этот взять, не знаю, это я его еще не пробовал. Сегодня попробую первый раз. ацетоном что ли посмотрим будет он клеить пленку или нет я взял немножко тестовый кусочек Сейчас попробуем потому что суперклеем как бы хорошо мне нравится клеит хорошо, надежно. И чем он хорош, в отличие от, например, когда мы клеим на скотч, то в кинопроекторе Русь в момент, когда пленочка проходит вот где центральный этот значит зубчатый барабан и она бывает что он перегибается и уходит вниз а должна петля идти вверх а когда склеенная пленка она более жесткая на других аппаратах иностранных там нормально но ну, у меня там у меня один кинопроектор на нем нормально склейка из скотча проходит. А вот на Ру Руси плохо. Так, сейчас мы попробуем что-нибудь тут. Если получится, я буду рад, конечно, если нет. <coughs> если нет, будем и дальше клеить. प्रक्रिया Будем пробовать, мистер Цемент. Как кисточка такая интересная, тоненькая такая. Хм, интересно. Хм, так. Что я его не вижу? А, -то такой тонкий слой совсем. Посмотрим. Первое испытание. Фу, вонючий так пока склеивается почитаем что у нас тут у ага, по-польски написано так кто там польский знает переведите Понятно, что... Увага, увага. Так, секунд 30 прошло. Хватит, не хватит? Давайте посмотрим. Опа! Вроде держится, но такой в этом месте. Какой-то он мягенький, видимо, надо дать подсохнуть. А, без этого, без аппарата. Сейчас проверим. Он. вообще ведь он так перегибается мыши пропитался видимо этим клеем может надо меньше держать но зато не остаются следы как от суперклея я постоянно здесь сошкрябываю вот этой шарушкой тут, тут остается от суперклея такие наплывы а от этого надеюсь не останутся как раньше был такой клей для кинопленки продавался так ну что ты оторвался. Именно вместе с клейки. Сейчас попробую еще раз, подержу подольше. Но ну, держался, в принципе, неплохо. Так, приложил усилие. Но мне это все равно не нравится. Сейчас попробуем. подольше ну, В принципе запах похож я не помню уже вроде бы вот такой же запах был раньше когда покупал клей для кинопленки и еще похож на кодок ну везде видно присутствует Это ацетон но кодек у меня со временем, там, видимо, основа в кодеке, основа от кинопленки, типа, и он со временем стал такой, как желе. И все, буквально год я им попользовался, и он у меня стал густой-густой. Я уже не смог что с ним сделать. Там пипеточка шла, так удобненько было. Но тут кисточка удобнее. Может быть, может быть. Вот он больше рассчитан на модели, вот эти авиационные модели, всякие там, не знаю, которые собирают корабли, самолеты, и, возможно, он рассчитан на твердый сорт пластика такой, типа полипр поли... э... ой, это ПВХ, поливинилхлорид, типа, наверное, так, я думаю. Да почитать будет. Да, где-то здесь. Тут точно не, нету. Может, под ней есть. Вот на китайском написано. И на английском есть, правда. Для, ага, для пластиковых моделей. Мистер Хобби. Выпускает мистер Цемент. Они есть разные обозначения, ну, я такой вот взял, вроде бы, не помню, чем я а, его именно, почему он мне приглянулся именно этот, не помню. Или потому что в наличии появился, ну, потому что там не было в наличии, появился, то я его и купил. Минутка прошла, наверное. сюда не приклеивается, но ну, так вроде наплыв есть. Не знаю, видно будет, не видно. Как бы проклей. А, нет, немножко вижу только. Эх. Пробуем еще раз. Не буду уже зачищать, прямо этот же и попробую. Так. Да, что-то он не хочет с кинопленкой, по-моему. Или ему не хватает вот этой основы. Может быть, нужно будет немножко туда закинуть без эмульсии, правда, кинопленки именно. И тогда он может быть поработает или сейчас нанести немножко подождать может быть так ну, будем пробовать что сделаешь я что-то так и переживал что он не будет работать потому что он рассчитан на твердый пластик так ну что закрываем если не будет клеить я все-таки у него кинопленку закину на пару дней. Я думаю, растворит его там. Правда, емкость большая, может быть, какую-то поменьше емкость надо. Уж сильно много кинопленки придется туда грузить. Так, сколько по времени? Подожду, пару минут попробую. Специальный клей для пластиковых моделей. Его проникающих здесь удобно точно склеить элементов после того, как они собраны отдельно подобные. Ага. Нужно 3-4 сантиметра. Нет, это, это именно для этих. Так, про, про время что-то ничего не вижу. ничего не пишется ладно попробуем его подержал сколько уже наверное минуты три почти Эх, вообще не держит прикиньте пробуем побольше нанести быстро высыхает поэтому поэтому надо по-быстрому раз и, и все не ждать не ждать сейчас не буду ждать посмотрим склеить не склеить ага, подержу полминутки там короче как написано соединить а потом как бы залить подогнать короче две поверхности а потом залить клей туда как-то так видимо проклеить в щеля в щель залить и тогда он видимо действие его Потому что, наверное из-за того что сильность быстро испаряется наверное так так 40 секунд прошло посмотрим да так хоть что-то держится да, он быстро высыхает. И нужно... А, много налил. Он, короче, быстро высыхает. Так, ну что, на разрыв. О, очень хорошо склеил. Очень хорошо. То есть... А... Не нужно ничего добавлять, как я здесь добавил. Вот здесь уже твердое стало. Уже такой. Вот видите, я его сгибаю, он уже, уже подсох. Здесь еще такой. Еще мягенький. Но ага, оторвал все-таки. Так, ну что, еще одна склейка попробуем. Все зачистим. Зачистим, чтобы у нас было по инструкции. Я имею в виду по по инструкции к э, к этому прессу для склейки нужно за, все их поверхности зачистить. Мы их будем защищать тебя, мистер. Мистер клей цемент. И проверим но уже уже что-то уже что-то какие-то результаты есть то есть уже держится клей возможно что нужно вот так посклеивать и подождать немножечко подождать немножко уже время до в бобину смотать не рвать сейчас как я делаю да а, немножечко дать ему сохнуться во всем нужна практика так я понял имею в виду сработали с разными клеями и всем остальным но уже вижу что он работает то есть эффект такой же в принципе как и для тех клеев советских может быть не но я думаю что это качественнее все-таки чем раньше тогда делали. И посмотрим. Потом, через время. Подержал чуть-чуть и хватит. Вроде чуть-чуть запах есть. Да, клеили мы клеями этими советскими, распадались потом со временем. Я переклеивал много раз. Супер клей там, конечно, железно все. Но с ним проблема, что все клеится к нему. И, и металл клеится, и все. Нужно только хотя бы, же кинопленка. Так, ну что, тогда нужно оставить, пусть она подсохнет. Так же сам такой же эффект, в принципе, был и тогда, когда я помню, что клеил еще советского производства клеем тоже немножко вот. Но ну, будем надеяться, что этот покажет себя немножко лучше. И удобно, что раскрутил, намазал, закрутил. Все. Вроде бы нормально, вроде мне он нравится. Конечно, со временем еще вот это место склейки, оно, во всяком случае, вот когда я раньше клеил, оно потом немножко вот стягивается, как-то так, деформируется. Возможно, того, что долго, может быть, надо там секунд 15 держать, может быть, 30 многовато, я думаю, все-таки. Ну, есть, держится, все, вот все эти склейки вроде бы держится, вроде держится. Ну все, тогда я, я в принципе доволен и будем на этом на сегодня заканчивать видео. Оклеил а я еще вот, вот такие. Это, конечно, клеит очень сильно. Чересчур. И проблема, что постоянно нужно... Он сам себя это... Ну все клеит. И меш... невозможно с ним долго работать. То есть я уже там сделал шило такое, пробил, прокрутил, вытащил, капнул на, на такую палочку. Вот. На нее вот так я подсочил намазал, заклеил, держит хорошо, отлично. Но ну, потом опять надо заклеить, опять начинаешь раскручивать, все уже опять склеилось, все опять пробивать, чему очень неудобно. Вот, это, вот этот вариант я искал именно для того, чтобы удобно было. Да, s есть, а есть вот это SP, я поэтому взял SP, вроде бы пишут, что он лучше. А возможно нужна эска, которая не очень быстро. Ты намазал, и она успевает. Возможно, это очень быстрый. А нужно немножко помедленнее. Ну, если что, я попробую. Я поиграю с этим. Если мне не понравится, я куплю немножко тот, который по помедленнее. Наверное, так будет лучше. Так, хорошо, друзья. На сегодня все. Маленькое видео. Как всегда получилось большое. Подписывайтесь, кто не подписался. Как-то отреагируйте лайком. Появился фотоаппарат Смена 6. Потому что у меня, ко мне от отца досталась коробка с пленками от Смены 6. Фотоаппарата в нем не оказалось. Ну, и я подумал, что мне нужно эту коробку заполнить. Я приобрел этот фотоаппарат смена 6 и хочу вам показать э, разницу смена 8М и смена 6. Сделать пару фотографий и проверить качество снимков и настроек, в принципе, по выдержкам и диафрагме. Все, всем пока, до новых встреч.